Где броня, Подойди сюда, пожалуйста. Их э, ну хотите верьте, хотите нет, это подарки украинских граждан. Министерство внутренних дел считает, что это нам не нужно. Что это тяжелое оружие? Тут, вот тут все все бы. Откуда четвертый БРДМ был? Подари. Не знаешь, подарили? А что это у нас компьютер? Это БРДМ. БРДМ? Да. А это? Это все БРДМ. Это крайне легкая бронированная машина. Вот, но между тем, как бы это подарки украинцев, правительство стесняется нас таким, хотя бы таким угу, угу, угу. обеспечивать. То есть люди просто приезжать, люди да. его сами купили? Нет, люди покупают, привозят на платформах, выгружают, готовят эту технику к эксплуатации предварительно, привозят там катера, машины. Десятки тонн еды, поб... вооружений. То, вы, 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 покупаете, например, с тех денег, которые аваков вам перечисляют? Нет, тоже... нам перечисляют только зарплату. Да. Это факт. Да. Это действительно правда. Да. Только, к сожалению, количество людей, которые получают зарплату, э, в два раза меньше официальную, чем число э, участников батальона, потому что многих ребят не хотят по разным причинам регистрировать. Поэтому они во воюют. Вот наш брат Балаган, он был погибший. Он не был официально членом батальона, он не был бы участником АТО в случае тяжелого ранения. Он воюет на свой страх и риск. Первые два месяца никто из нас, ни один из офицеров не был членом АТО, и мы воевали точно так же, на такие же. Делаю все сейчас, чтобы ребят все-таки зарегистрировали.